9,5 месяцев, на днях начала скрипеть зубами. Какие могут быть причины просто изучения? Может быть скрип зубов из-за стресса, из-за какого-то перенапряжения в нервной системе. Кстати, остеопат здесь тоже может помочь, потому что это может быть зажим каких-то мышц, нервов, из-за этого у ребенка это так происходит. Есть вариации, когда скрип зубов связан с паразитами. Для того, чтобы точно понимать, из-за чего это у вашего ребенка, лучше это перебдеть. Но, опять же, если это появилось, например, недавно, допустим, и это бывает на бодрствовании иногда, и видно, что ребенок то есть он сидит и вот сосредоточенно изучает. То есть он сидит, погружен в себя, он в процессе, он вот что-то там зубами делает. Тогда это, возможно, и изучение, не имеющее под собой никаких там негативных причин.